Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи я... Нужно поскорее найти выход. Проклятие. А что за черт? Но надеюсь, он ничего не заметит. Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Нет. Ну, вроде все на месте. 325. Код. Тише. Нет. А что за шум? Нога! Я неправильно что-то сделал. Это все бабушка из-за тебя. Нужно поскорее найти выход. Твою же. Ты что там шумишь? Надеюсь, он ничего не заметит. Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. А? Так, погоди-ка.
Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Немножко. А, нет! Ты что там шумишь? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Кто открыл дверь? О нет, я забыл закрыть дверь. О нет, маньячела. О нет, он нас убил. Он нас убил. Он. Мы будем проходить на... А куда он? Включаем свет. Капкан обходим.
выйдет маньяк, чтобы проверить. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Он пошел по капкану. Требуется 24 вольта. Что там шумишь? Будет маньяк. Кто это там шумит? Санта пошел. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. А ну, живо открывай дверь. Попробую позвать на проходить мимо. Это я второй раз прохожу. Вторую главу. Ага! Где ты, черт возьми? Ах ты, тварь! Это из-за тебя он сбежал! Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Пока маньяк. Там Макс. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Давай, бегом. Спасибо. Я уже думала, не Тут выберусь лифт отсюда. находится. Поэтому Скорее бежим подальше от этого места. это из первой главы. Идемте. Давай, пока никого нет. За сколько? 11:03. Ура! Два одновременных звука делать нельзя, иначе у вас маньяк понимает. Всем пока, подпишитесь на мой канал, ставьте лайки. Всем пока. Вы на канале Игровой канал Автобус.